Дорогие друзья, сегодня суббота, 9 апреля, и я нахожусь в городе Дотане, в церкви, которая называется Маунт Гилеад. И здесь проходит благотворительное мероприятие для деток, которое было организовано молодежной организацией, в которой принимает участие мой сын. Мероприятие проводится для детей без родителей, и наша школа проводит такое мероприятие. Пойдемте посмотрим. Вот это здание церкви. Большое такое здание. Но мероприятие, вот пахнет какой-то пищей, мероприятие проходит на улице, во дворе. Сейчас посмотрим, что у них здесь есть. Тут играют в баскетбол. А вот эти столики — это разные игры. Вот смотрите, тут у них и пища, и что-то готовят, наверное, гамбургеры. Это наши организаторы-помощнички. Готовят гамбургеры. Ловят рыбку дети. Всякие разные такие игрушки здесь. Я пришла уже к концу мероприятия, поэтому уже людей мало. Уже все заканчивается, мы собираем на стулья. Ну, я поспрашивала, и сказали, что людей пришло довольно-таки много, больше 120 детей, так что мероприятие было довольно-таки успешным. Все заканчивается, и нашу молодежь собрали вот сюда для фотографии. Не знаю, получится или нет, потому что очень ветрено. Ищем другое место. Ну вот здесь намного лучше и намного светлее, и молодежь сама себя выстраивает.